Да, вот так. Хочется сказать в моменте. Ну что же, дорогой друг, все-таки у нас получилось дописать это полотно. Неужели? Здравствуйте, друзья. Вот этот кусок, вот этот вот небольшой фрагмент дался мне очень тяжело. Еле-еле я смог воспроизвести сегодня эту музыкальную фразу, которая пришла ко мне несколько дней назад, уже когда вот первые пошли моменты зарисовки, я понял, что начинает накрывать, начинает происходить определенного рода давление, и это были серьезные такие вещи, происходящие буквально вот в моменте, распространяющиеся потом во времени дальше. Очень трудно было скомпоновать, очень трудно было сыграть физические состояния, то есть в этот момент абсолютно такие мандражные, раздраенные. То есть если вот предыдущие какие-то моменты, вот эти вот кусочки удавалось писать больше в потоке, то здесь, ну, наверное, я прорубался, все вокруг как будто бы вот, играло против, большое натяжение, такая густота, много различных факторов вот, материального плана, как то сядешь, вроде нормально идет, и тут то какой-нибудь КамАЗ приедет что-то разгружать, то кто-то посигналит, то кто-то заорет, то кто-то на своих этих там переделках там мимо пронесется, озаряя пространство района своим прекрасным звуком, как они считают, этого выхлопа. Вот. То еще что-то, то что-то грохнется где-то. Ну, то есть полнейшее такое, знаете, полнейшая такая степень неприятия и сопротивления. Ну, вот, действительно пришлось так продраться. Не сказать, что я доволен, как это в итоге вышло, потому что хотелось бы, наверное, записать это больше действительно в потоке, в той части дня, в которой можно было бы раскрыть это максимально гармонично, наверное, в несколько другом состоянии. Но, возможно, вот в этом-то сейчас и есть суть, чтобы как бы проколоть этот шарик, прорвать эту пелену. Наверное, сегодня пришлось идти через призму вот такого некого сопротивления. Я благодарю вас за прослушивание, друзья, за внимание. Хорошего дня. Всего доброго.